Всем привет! Я беру интервью у мамы Артизии. Представьтесь, пожалуйста, нашим зрителям. Лена. Как вы попали в Канаду? Ой, это было давно, лет 16 назад. Через адвоката мы стали оформляться и переехали всей семьей. Дети тогда маленькие были. У нас еще есть старший сын. Артуру было 2 годика, когда мы переехали в Ванкувер. А почему вы решили уехать в Канаду? Даже не знаю, сейчас и не вспомню, дела пошли не очень хорошо у мужа в бизнесе, и решили переехать. Как вы относитесь к популярности Артура? Я еще не привыкла к этому. Это началось, даже год нет. Вот как он на MLG поехал, он уехал туда и приехал знаменитым. Мы только узнали про эту игру, можно сказать, как он серьезно это все воспринимает после этого турнира. Мы стали следить, мы стали за него болеть. Мы не принимаем его как звезду. Он для нас наш маленький мальчик до сих пор. До этого вы вообще видели в нем какой-то потенциал, что он в этой игре как-то себя сильно показывает, проявляет? Или в компьютер играет и играет? Так и было. Сначала он сидел в компьютере, но он очень хорошо учился, поэтому мы его не ругали. Мы знаем, что он много времени проводил в компьютере и просил нас тогда. Он говорил: мама, это очень серьезное дело, я буду знаменитым, я буду богатым, мне нужен новый компьютер, мне нужен хороший интернет и все такое. Мы все сделали, мы не особо поверили во все это, раз ребенок хочет, почему бы нет. И мы ему все это папа купил, и сделали быстрый самый интернет, и все. Но он очень хорошо учился, и это не повлияло, и мы согласились. И после MLG мы поняли, что это настолько все серьезно, что он этим так болен, этой игрой, и мы не воспрепятствовали ему дальнейшему росту и прогрессу. А сейчас как? Сейчас уже, я так понимаю, на учебу конкретно это все влияет, но с другой стороны тут хорошие деньги, даже минимум уже он 1 миллион заработал. Как скажете? Я сама виновата, подписала этот контракт, потому что тогда ему еще было 17 лет, когда в феврале мы подписывали. Меня как родителя надо было согласие тоже. И он обещал, что он закончит школу хорошо. Мы ему поверили, но он шел нормально. Потом немножко как стали эти все турниры разъезжать. В первую очередь у него была игра. Он закончил школу, но не на отлично. А зачем? Вы думаете, ему нужна школа на отлично с таким будущим? Мы такие старые закалки родители, мы сами с этими университетскими дипломами, мне мой диплом пригодился. Я с английским языком, я его знаю благодаря университету, школе. Я не знаю, мы верим Артуру, он сказал, что он возьмет 1 год паузу, 2 год, может быть, тоже, и потом вернется все равно в учебу. Он сказал, что он хочет быть доктором. А как вы думаете, у киберспорта есть вообще будущее как у профессионального спорта, и будут ли игроки, может, с такими же, как спортсменами, популярными, и по деньгам такие же зарплаты? Я думаю, что да, но смотришь на эти команды, которые уже давно играют по 6, по 7, по 8 лет. Я даже не знаю лично их истории, но мне кажется, что у них кроме этой игры до их возраста теперешнего ничего нет, что они ничего не достигли. Я бы хотела, чтобы пока он молодой, что пусть поэкспериментирует, пусть попробует 2-3 года, максимум 4, но не хотела бы, чтобы это было дольше, чем это. Да, и, конечно, эти заработки, эти награды, эти денежные призы, они ему пригодятся в его дальнейшей жизни. Надеемся, что он пойдет учиться и получит высшее образование, диплом и найдет свою дорогу в жизни, кроме доты. А фильм вы видели про доту, который Valve выпустили? Мне очень фильм понравился, я даже немного всплакнула, не знаю, на меня очень большое впечатление произвел этот фильм. Почувствовала родителей этих великих игроков. Хотели ли бы, чтобы об Артуре что-то такое сняли? Хотелось бы, чтобы Артур был таким знаменитым,
и в то же время я не знаю, как эта знаменитость на него повлияет в дальнейшем. Он еще маленький мальчик, для меня он все равно остается маленьким сыном, таким еще неопытным, не знающим многого. Но надеюсь, из-за того, что он так быстро прогрессирует, и вокруг него есть взрослые, хорошие, умные люди, может быть, он научится делать правильные решения и никаких ошибок в жизни не совершит. Знаю, фильм, я думаю, что еще рановато. Вы его вроде как вначале не пустили на какие-то турниры? Ну да, прошлым летом он сказал нам, он должен ехать на большой турнир. Конечно, я была очень против, и мы не понимали тогда вообще, что это все значит. Мы высказали свое мнение с отцом, но оказалось, что их как бы не пустили из-за того, что они не набрали там какого-то статуса, что они не стали лучшими, и их не пустили. Он был очень расстроен. Но как мы, родители, обрадовались, потому что мы не хотели, чтобы он ехал. И тогда до нас это все не доходило, как это все серьезно. Потом вот MLG вышел на поверхность, и папа сказал: езжай. Я была против. Их пригласили как стенд-ин. И мы очень долго думали, я была против. Первый раз ребенок едет за границу один, он никогда один не путешествовал, никогда не летал один. Я все прокручивала в голове, как это он полетит, как там его будут в аэропорту встречать, кто, что. Просила все телефоны менеджеров, чтобы я была в курсе. Ну, отец сказал, пусть едет. Что я могу сказать? И Артур очень сильно хотел. Вот он поехал на свой первый турнир. А потом был момент, его попросили опять заменить кого-то в Лас-Вегас. Там тоже кого-то надо было заменить. Это было буквально за один день, за вечер. Я сказала нет. У него было много экзаменов, как бы предстоящих, и я не разрешила. И вообще он тоже согласился в этот раз со мной, что это очень быстро, резко, и он не готов. Потом была Украина, Киев. Я тоже очень волновалась с этой всей обстановкой. Но опять же муж уговорил, сказал, что все будет нормально, не волнуйся, там они едут как команда, там другие команды тоже, туда бы их не пустили, если бы было что-то так сильно опасное, страшно. Я согласилась опять. Ну и в итоге вот в Украине мне интересно, вот он съездил, как там, наверное, каждые 5 минут смс-ки или как вообще? Нет, ни одной смс, были смс-ки, я просила хотя бы одну в день, чтобы я знала, что с ним все в порядке. Хотя бы одну. Ну, он был послушен в этом смысле, он нам отправлял: мама, со мной все хорошо. Да, и вот я говорю, как у тебя впечатления первые, спросила его в моей смс-ке, он сказал, как Ташкент, Киев. Также говорит, пахнет, такие же люди. Я говорю, ну так это здорово, ты как будто бы в свой родной Ташкент попал. Он говорит, ну да. Да, расскажите, вот как часто он бывал вообще в Ташкенте и когда он последний раз там был? Последний раз были 3 года назад. Он был 3 года назад, всей семьей мы ездили. Мы любим очень Ташкент. Там наши родственники, мои родители, мужа, папа, двоюродные братья, сестры, тети. Мы стараемся, чтобы дети не забывали, возим их, вывозим часто, как можем. Артур, потому что он здесь вырос, в Канаде, с 2 лет мы здесь находимся, живем. Он, как сказать, не то, что не любит, просто другое все, и для него все по-другому там. Технологии для него, как вы знаете, интернет — это все, это жизнь. Там все еще это отстает. Конечно, мы можем общаться по интернету, поговорить в скайпе и там написать, и там полазить по интернету, посмотреть новости, но для Артура это недостаточно, ему нужна скорость. Кстати, про русский язык. Вы с Артуром до сих пор по-русски говорите? Мы разговариваем по-русски дома с детьми, знаем, что
Трудно им. Я не знаю, почему это случилось, как это получилось, что они стали забывать русский язык. Может быть, потому что мы их не водили в русские воскресные школы, потому что друзья у них были англоговорящие. Наверное, в этом причина. Мы очень переживаем с мужем, но мы стараемся, чтобы они говорили даже между собой, но это все у них как прикол. Если они скажут какое-то слово смешное и смеются до упаду. Да, русский, мы с ними по-русски говорим дома, они отвечают нам на английском. Кстати, Артур сам говорил в интервью, что хотел бы русский выучить. Может, вы как-то репетитора наймете? Мы хотели бы, чтобы, конечно, но у него нет времени. Сейчас у него нет времени. Доту, в принципе, часто, кстати, сравнивают с шахматами. Был ли у Артура подобный опыт в детстве? Умеет ли он играть? В шахматы он играть не умеет, но название фигуры он знает. У нас папа очень хорошо в шахматы играет и пытался детей научить играть тоже, Артура. Но Артур все время выдумывал свои правила. Ему не нравились правила, которые папа его учил. Он выдумывал свои правила, и, конечно, это все у нас застыло. Никуда дальше не пошло. Шахматы на этом закончились, но вот сейчас он все время сожалеет о том, что его не научили, что его не заставляли. Ну, надеюсь, еще все впереди. Он может, если захотите, выучить и русский, и шахматы научиться играть. Про зрителей, болельщиков. Вы вообще читаете какие-то форумы или... Мы читаем все. Я очень много времени этому уделяю, потому что мне все интересно, как люди отзываются о моем сыне, что говорят. Я знаю, что это плохо мне. Дети говорят: мама, зачем ты это читаешь? Это интернет, там люди могут говорить разные вещи, хорошие, плохие. Я знаю, но я теперь немножечко успокаиваюсь, потому что я уже поняла, как это все работает. Да, мы читаем статьи, мы... На английский ресурс. Да. Мы и Virtus.pro мы читаем, Gozu Gamers читаем, Join Dota читаем, вот. Twitter Империи читаем. Нави очень хорошие делают такие ролики, мы тоже это смотрим. Очень интересно все. И мне нравится, что вот хоть они все как бы противники, но они все равно как одна комьюнити, они все друзья, как вот, да, семья. Мне это так импонирует, мне нравится это. Когда они играли с Empire, там они закончили игру, по-моему, на EG выиграли, и Артур там написал: братишки. Я говорю: ой, Игорь, муж, говорю, он братишки написал. Ребята наши тоже. Как-то это все здорово, мне это нравится, что они все равно все добрые, что они за игрой, за этой не теряют человеческие отношения и все равно друг за друга болеют. Отлично, все, это был последний вопрос. Спасибо огромное за интервью. Да, напоследок, может, что-нибудь скажете? Что сказать? Всем удачи большой и, конечно, нашей команде в первую очередь. Мы за них сегодня очень болеем. Хотелось бы уже сына домой, потому что мы его уже почти 2 месяца не видим. Вот как начались в начале июня эти турниры в Европе. И первый раз за 18 лет ребенок уехал на 2 месяца, и все. Для меня это очень тяжело. Да, он очень обрадовался, когда нас увидел, когда мы появились здесь. Он очень воспрял духом, он так немного растаял, немножко такой. Он вообще не очень такой, он эмоциональный, но не показывает свои чувства, особенно к семье. Он может быть такой холодный, сдержанный. А тут он даже вот со мной много сидит. Если у него есть возможность, минута, он придет, сядет там наверху в комнате, со мной сидит. Все, на этом все. Увидимся.